Иисус бесов изгоняет. 24 стих, реакция однозначная. Фарисей, услышав все, говорит, говорят, он изгоняет бесов не иначе, как силой Жильзевула, князя Бесовского. Что здесь делать? Вот почему в конце концов Иисус, отвечая на этот вызов, завершает его словами. Всякий грех и хула простятся человеку, а хула на духа не простится человеком. Иисус говорит и расшифровывает. Если кто скажет на Сына Человеческого, слово 32 текст, простится. Но если кто скажет на Духа Святого, не проститься ему ни в всем веке, ни в будущем. Почему? А потому что точно так же, как Иисуса называют богохульником, не потому что он как-то плохими словами называет Бога а считает себя равным с ним. Туихула на Духа Святого, богохульство на Духа Святого, это не оскорбление в адрес Святого Духа. Я еще не слышал, ред, я вообще редко слышал, чтобы кто-то когда-то открыто оскорблял Святого Духа. Но зато мне очень часто приходилось видеть как люди делают сами себя, самим себе, Святым Духом. Вот здесь это и происходило. Мы знаем, как истолковывать закон. Мы знаем, какие правила устанавливать. И даже если Бог с неба нам говорит, это нам не указ. Вот что такое хула. На святого Духа.